Привет, Владислав. Познаем нас с собой. Привет. Мой позывной Мини. Мне 27 лет. Я харьковчанин с северной Салтовки, самой окраины города. Занимаюсь, занимался спортом до войны. Был тренером персональным и групповым, ну, вел группы детские по ММА, по смешанным единоборствам. сам до этого также виступал на профессиональной арене ММА, а е болел за Металлист. Вот, собственно, так как краткое резюме. Я знаю, что 24 лютого ты знаходився не в Україні, але повернувся. Да, дійсно так, е-е, коли произошла произошло нападение на нашу страну, я был не в городе в своём тем более не, ну, не в стране. Мы поехали с товарищами навестить нашего друга. Вот. И плюс 23 числа у нас такое, как дата, каждый год мы собираемся, отмечаем праздник, день рождения нашего, моего коллектива. Это Харьков Сити Патриот, патриоты Харькова, которые как бы само говорит за себя. Ну и когда началось, ну, как бы стало понятно, что произошло, надо было принимать решение, то есть либо оставаться там, либо ехать. Но для меня какого-либо вообще не было, то есть надо ехать. Мы оперативно собрались, поехали в аэропорт, к тому моменту уже все рейсы, на... которые шли по направлению в Украину, отменили. И нам пришлось добираться через там, транзитом через другие страны. Мы поехали в Будапешт. А с Будапешта на машине нас довезли до границы. Потом, соответственно, мы уже попали э, в Украину и оттуда на поездах добрались до Харькова. Там все на все про все нас заняло, по-моему, там два с половиной дня, по-моему, так или около того. Чи мав ты боевый досвид до этого? Да, в 2014 году началась война на востоке Украины, это Донецк, Луганск. В Харькове тоже были попытки. Такого, Но как бы на Майдане, на уровне Евромайдана оно все и э, утихло, то есть больше там уже активная фаза вооруженных конфликтов с, с Россией, это как бы это не было, это типа, при помощи ее э, так и произошло еще в, в те годы. Мне на тот момент было 18 лет. Э, я очень хотел то есть сразу же поехать. Но у меня оставалось около полугода обучения, чтобы получить диплом о среднетехническом образовании. Вот. И я доучился полгода, оформился в спецподразделение, которое было в Харькове. И то есть, ну, оно, плане, как, задача его были выполнять службу, нести службу на Донбассе. То есть как командировка на какое-то время, то есть, может быть, два полгода там, и ты возвращаешься домой. То есть для меня это было тогда максимально удобно. Как только приехал, я сразу же оформился в Кракен. То есть получалось так, что мы вот с ребятами уже на тот момент э, сгруппировались и были как какая-то э, группа людей, которая имела тот или другой боевой опыт, который позволил нам м, делать эффективно свою работу на тот период времени. Вот собственно, так. Ты принимал участь у штурме Ольховка. Что можешь рассказать нам? Ольховка — это... Сейчас все, кто будет про нее слышать и были там, словят флешбеки. Не знаю, мне показалось, это... Ну, для меня это был шок, то есть, потому что это был первый штурм лично мой, то есть мы забирали деревню, в которой заехало много русских, была их техника рядом, то есть с этим поселком, и это очень близко от Харькова. То есть тогда, если сейчас каждый день прилетает по Харькову, ну и по другим городам, вот то тогда, то есть это практически-практически рядом. То есть если бы еще чуть-чуть и -чуть, могли бы зайти в какой-то там район, который рядом с ним, и это уже была бы намного болючая история. Суть такая, суть Ольховки такая, что я себе это представлял как-то иначе, но получилось так, как получилось. Мы заехали с самого утра пробили блокпост, забрали первую улицу и начали идти с, к школе, где был их штаб, был их штаб. По пути, ну, у нас, по сути, там не было каких-то таких боев уличных, то есть они, те, кто успели, они забаррикадировали в школе, те не успели, попали в плен, они сдались. То есть тогда, кстати, вот хотел сказать за этот момент, что в интернете тогда, на тот момент, после операции, был, была большая шумиха о том что мы там, простреливаем ноги пленным у которых связаны руки типа но то есть на видео нету ну, это не мы и мы такого не делаем могу, лично за себя могу сказать что там троим пленным которые получили ранение я потратил на них даже свою аптечку типа ну, турникет там все остальное чтобы они э -э рассказали информацию где у них штаб как как и ну, дали нам понимание после этого их эвакуировали в больницу. Как я понимаю, они выжили. То есть отношение к людям на войне, мое лично такое. Если ты человека убил, ну, это твоя работа. Если ты его не убил, ты плохо сделал свою работу. Ему надо помогать. Если он сдается, все. Гейм-овер, кайданы и... Давай. <с> <с> вот. По поводу Ольховки, типа, ну, <с> там столько воспоминаний, как э, сейчас уже смешно. Тогда <с> ну, какие-то были смешные моменты. Ну, это так, вот, долечка улыбки, чтобы <с> развеяться. <с> вот, не знаю, все знаете, смотрели фильмы про Вьетнам. Ну, какие-то такие-то американские. Вот это был Вьетнам, только в локациях деревни возле Харьков, Харьковской области. Просто когда ты слышишь в рации, типа, над нами вертушка, я думал, там, дрон какой-то, квадрокоптер, это вертолет, который начал стрелять по группе парней. Вернусь, наверное, к хронологии истории. Забрикадировались ребята в школе, типа, эти негодяи, и, соответственно, их начали оттуда выкуривать. Тех, кто сдались в плен, то есть их там часть отвезли, оставили несколько людей, чтобы они были потом как переговорщики. И их отправили туда, то есть они отказались сдаваться, начали там спалить документацию, потому что какую-то там, видимо, важную. Вот в этот момент на другой части деревни были уличные бои, пыталась пройти БТР их не их к школе подъехать, чтобы как-то им помочь эвакуироваться, но ее подбили и группа, которая была в БТР и еще часть пехоты, они начали вести бои на улице. попал ну, попала группа в контакт этот и одного парня у него позывной, по-моему, насильник был, я его лично не знал но я его запомнил. Вот, ему прострелило ноги, то есть получил ранение, и он отполз во двор, и он, как командир группы, у него была рация с собой. И он как бы обозначил, где он лежит, что ему нужна помощь, какую он себе уже помощь оказал, но ему нужна была эвакуация. Соответственно, то есть, как бы он был за контактом, за, ну, за Дальше по улице, за точкой, где у нас вот мы уперлись в этот беттер и ну не могли дальше пройти пока мы их там, либо они не сдадутся либо ну мы не зачистим этот момент и пойдем дальше вот и он как каждые пять минут выходил на связь говорит я такое такое то помогите типа ну и знаешь ну типа, я не мог это ну, как бы я это слышал рядом со мной был командир моей группы у кого была рация и но ну, мне было тяжело это слышать типа что как бы, туда никто не может дойти и меня спросил ну, человек там, кто поедет, ну, и сразу говорю, поехали, ну и как бы, ну не знаю, все должно быть уже, это была первая моя операция. После этого я понял, что все должно быть на не на эмоциях, а на холодном расчете. Ты должен постараться подавить в себе все там страх, жалость, там любовь, ну вообще все, то есть, чтобы ты спокойно делал свою работу. Иначе, то есть, ну как поддаваясь с таким моментам, можешь растеряться и это может привести к плохим последствиям. Вот. Мы, мы он спросил у группы, которая была в, в контакте с этими с, на этой месте, можем ли мы там проехать на машине? То есть ему ничего не ответили и он ускорился, прямо в этот контакт мы влетели, короче, у нас наша машина превратилась в друшлаг. Ну то есть мы только выехали в, в жираем за поворот наша машина превращается в друшлак, и я смотрю ну, откуда по нам ведется огонь пытаясь определить противника и ну, периферийным зрением я вижу что э, водитель как будто бы ну, обмяк то есть вот он как будто бы вот подсел и я подумал что может ему поп ну, все у него попали надо выходить из машины я начал открываю дверь он резко включает задний ход, меня, короче, протягивает на двери э, по земле чуть-чуть, я кувыркнулся так э, классно. Ну, пацаны, которые были по улице, то есть они были, контролировали периметр, то есть видели, как мы въезжаем, попадаем в контакт и как это все происходит, а потом кто-то мне сказал, говорит, ну я такого еще никогда не видел. Я сам, ну типа это был такой грустный момент, э, потому что я подумал, то есть я лежу, у меня, э, я ударился локтем, откололся кусок локтя, Uh, и думаю, блин, какая это глупая смерть, если <laughs> мне так обидно было, капец. <laughs> Я э, понял, что тактика обычного от этого момента, она не работает, типа там уменьшить силуэт, там, чтобы по тебе не стреляли, то есть просто лежишь на улице, на дороге, посреди, это вообще сильно. И я быстренько встал и побежал, ну, то есть водитель, он, когда сдавал задом, он въехал в забор, то есть перекресток условно вот Т-образный, первый дом, и он въезжает в этот забор, мы на дачном участке, то есть, грубо говоря, через забор у нас вот здесь вот ну, группа негодяев. Вот, и... Короче, я забегаю туда, смотрю, он лежит за машиной, то есть с пистолетом, он забыл оружие, автомат, возле двери, возле коробки передач. И я говорю, давай эвакуироваться, то есть надо как бы отойти назад сейчас и попытаться по-другому зайти туда, то есть... Он говорит, давай. И я говорю, где-то автомат, он говорит, там-то. Я пытаюсь достать, то есть я с левой стороны вот с водительской двери пытаюсь подойти, и по мне начинается вести огонь, то есть, ну, то есть как только я выхожу из машины. Соответственно, я понимаю, что, ну, как бы забор, да, типа там, ну, либо с стороны, где дырка, либо уже зашли на участок. По рации мы слышали о том, что они, эта группа, она начинает щемиться в ближайшие дома, то есть от этой точки контакта. И у меня были гранаты, я кинул гранату, первую забрал автомат, потом сказал: готов, готов, кинул вторую. И мы под, сошли под этот момент. То есть э, бежал. <тумно> Такая еще погода была немного прохладно. Это март, 25 марта, по-моему, было. Да, 25 марта короче, поприлипала куча грязи на, на ботинках, ботинки развязали, да, бот были такие не ботинки, а даже кроссовки развязались. Блин, думаю, сейчас спадут ботинки, капец будет бежать босиком еще потом целый день. Ну, в общем, ну, ольховка это нечто. По итогу мы ее забрали, то есть все, зачистили, сделали все, что надо. Э -э и все, она наша теперь и навсегда. Я бачу, как ты рассказываешь про це, как ты видносишься до войны. А, какое может быть отношение к войне? Ну, война это плохо. Война это разрушение, это смерть, это убийство. Война, ну, я не знаю, у кого могут быть хорошие отношения к войне. То есть, э, наверное, у тех людей, которые там не были, потому что я часто вижу, как какие-то люди там в Инстаграме пишут, что война это круто, это не круто. Когда ты теряешь там, родных, близких, умирают э, каждый день люди, просто это же, ну, все должны такое что понимать, что это как очень большое количество потерь. Э, но ну, это немыслимо. Типа. Поэтому мое отношение к войне критически плохое, мне не нравится. Но э, это ремесло, и приходится адаптироваться под настоящая, типа под сегодняшний день, так сказать. Что тебе надо есть силы у тяжкие моменты? На самом деле много факторов. С одной стороны, это есть, те люди, которые рядом со мной, морально не дают скиснуть. То есть, ну, можно быть физически сильным, развитым, классно стрелять, метко, но если ты морально в голове уже ну, истощен, там, боишься что-то, то толку не будет. Это первое, ну, то есть, и, и это все зависит от окружения в какой-то степени. То есть, ну, самомотивация, да, то есть, э, ну, и окружение, если тебя будут окружать те люди, которые говорят, пипец, все, мы, нам вилы, то, ну, настроение будет, соответственно, э, плох, плохим. Ну, и те же самые, которые с энтузиазмом, хоть каким-нибудь энтузиазмом, тебя будут заряжать каким-то позитивчиком, ну, и так друг друга подбадриваем это первый фактор. Второй момент, то, что э явно понял, у меня прям, ну, именно срывает вот башню, когда я вижу там э новости про детей погибших, когда я вижу там про, ну, про все вообще-то, про Мариуполь, про Бучу, да, ну, у меня вообще факт присутствия российских войск у нас, меня мотивирует их, ну, с ними сражаться, пока они здесь есть и пока они здесь будут. Э то есть этот момент дальше то есть ну а что у меня ну просто по сути э, как ну меня моя жизнь подвела к тому что сейчас э, ну я нахожусь в том месте там где я и должен был быть э, объясню то есть у меня там прямым попаданием попала снаряд в квартиру то есть по сути у меня как, дырка просто в доме, и квартиру как будто украли. Типа, ну, из имущества остался тут табурет железный. Вся моя деятельность, которой там, я зарабатывал себе на жизнь и которая приносила мне удовольствие там, тренерство, там, всякие обучающие курсы и другие проекты, тоже то есть, они остановились. И, ну, и это было бы не, актуально сейчас ими заниматься то есть, в такое время. Поэтому ну, жизнь просто сломалась, типа, надо вот, за то, чтобы мы были свободными, независимыми людьми, которые могут жить так, как они захотят. Вот это мне и придает сил. А вот по поводу Ольховки, вот скажу пример. Ну, то есть э, у нас целый день с утра до вечера э, шли вот эти вот действия, операция. То есть э, э, и за это время по рации слышно там, тот 300, тот 200, там, Тигр подбили, а в экипаже Тигра, то есть, там, ну, были мои товарищи. И, то есть, ну, и мы просто не можем, у нас, ну, как бы, у тебя нету возможности, там, взять, там, пойти или спросить у кого-то, ты занят каким-то, ну, делом. То есть, тебе сказали, там, мы сейчас занимаемся тем, тем, все, и вы уже, ну, там, там делаете. То есть, и какая радость, типа, в конце, ну, этого всего дня было увидеть их живыми. То есть, что это неправда, и, блин, ну, честно ну, я вам так скажу, то есть война это жизнь и смерть, просто как черная и белая, но это хаос. Хаос, и в нем нужно именно непосредственно, не знаю, научиться, наверное, ориентироваться как-то по ситуации, быть максимально холодным и попытаться сделать все правильно. Дякую вам за украинский Харьков, за вам все будет Украина.